Предписание исцеления мощнейших пророков Господних 3 февраля 2021 года на Всемирном онлайн-богослужении. Mighty Father in heaven, Baba mkuu uliye mbinguni, today I lift up my left prophetic hand towards you, Jehovah Yahweh. Могущественный Отец на небесах, сегодня я поднимаю мою левую пророческую руку к Тебе, Иегова Яхве, в могущественном имени Иисуса. И я прошу Тебя, могущественный Отец на небесах, Господа Бога Израиля, Ты дал нам Христа Иисуса, Агнца Божия, Агнца, который пролил свою кровь, чтобы нас всех искупить от всех грехов и нас всех исцелить от всех болезней и недугов. Итак, я поднимаю здесь, могущественный Отец, в могущественном имени Иисуса, свою левую пророческую руку к небу, к Тебе, Иегова, моего друга, Иегова Элохим, Иегова Адонай. И я предписываю, чтобы вечная сила вечной крови Иисуса, вечная власть вечной крови Иисуса сегодня вечером течет повсюду по этой стране и входит в их дома, откуда они включены, и полностью их покроет силой вечной крови Иисуса. Отец, я предписываю здесь в могущественном имени Иисуса, могущественное имя Иисуса, славное имя Иисуса, и начни их снова восстанавливать, чтобы их укрепить, Иегова, так, чтобы они встали и начали сейчас ходить. Я повелеваю, чтобы вечная кровь Иисуса покрыла искалеченные ноги, чтобы они могли встать укрепленными и восстановленными, и чтобы это подкрепило их и помогло им впервые держать равновесие, и чтобы они могли ходить в могущественном имени Иисуса. Могущественный Отец, Ты показал мне некоторых из этих людей, которых Ты коснешься сегодня вечером. Я прошу Тебя сейчас коснуться их слепых глаз. Коснись глаз, которые слепые, и открой их, чтобы они впервые могли увидеть свет. В могущественном, славнейшем имени Иисуса, вечное имя Иисуса, чтобы слепые могли видеть сегодня вечером. Вечное имя Иисуса, чтобы слепые могли сегодня вечером видеть в могущественном имени Иисуса. Могущественный Отец, в могущественном имени Иисуса, я прошу Тебя, коснись и протяни свою руку, и коснись глухих ушей, и открой их, буквально открой их, чтобы они могли слышать и были очень чувствительными, чтобы глухие уши открылись, и чтобы они сегодня вечером были очень чувствительны в могущественном имени Иисуса. Могущественный Отец, сегодня вечером через силу крови Иисуса и в превосходнейшем имени Иисуса я прошу Тебя, мой Господь, протянуть свою руку и коснуться их языков, тех, которые немые, чтобы Ты освободил их языки, и они могли говорить. Иегова, Ты сегодня ночью показал мне мальчика, который был искалечен и встал. Ты поднял его силой крови Иисуса, и Ты также освободил его язык, и он сказал «Иисус», и было торжество в этом доме. Теперь я прошу Тебя, мой Отец, Иегова Яхве, Святой Бог Израиля, Господь Бог Элохим, протяни Твою длинную простертую руку и коснись языков немых, так, чтобы они были освобождены и начали говорить «Иисус, Иисус», чтобы они сказали «Иисус, Отец», чтобы они поклонялись Тебе, могущественный Отец на небесах. В могущественном имени Иисуса я прошу Тебя протянуть Твою длинную, простертую руку, и начать касаться тех, которые хромые, которые имеют короткие члены тела, короткие ноги, одна короче другой, и одна слабая, а другая крепкая. Я прошу Тебя, Иегова Яхве, чтобы Ты вытянул эти члены тела, сотвори кости в этих ногах, удлини их ноги, чтобы
чтобы они теперь хорошо могли балансировать и во славу Господа могли ходить, чтобы это поколение знало, что Мессия грядет через эти прекрасные чудеса сегодня вечером, так, чтобы они покаялись и могли приготовить путь к пришествию Мессии. Могущественный Отец, я прошу Тебя, прикоснись к внутренним органам, которые нуждаются в исцелении, сердечные заболевания. Ты можешь им дать новые сердца. Ты можешь укрепить сердечные мышцы, те, которые с увеличенными сердцами. Ты можешь их уменьшить, чтобы они теперь стали нормальными. Печень, те, у которых есть дефект селезенки, животы, кишечники и все внутренние органы, которые нуждаются в твоем прикосновении. Почки, чтобы им снова не нужно было идти на диализ, чтобы сегодня вечером они имели чувство, что им нужно идти в туалет. В могущественном имени Иисуса, могущественный Отец на небесах, Иегова Яхве, Господь Бог, в могущественном имени Иисуса, я прошу Тебя сегодня вечером коснуться всех болезней крови. Отец, Твои люди страдают, они проходят через многое. Отец, Ты видел, что их молитвенные нужды затекают потоком, как реки. И я прошу Тебя, мой Отец, коснись всех болезней крови. Ты сказал в этом сне, что они узнают силу. Сегодня они узнают силу Бога Отца, могущественный Отец. Коснись этих болезней крови. Рак в крови, смерть в крови, лейкемия, коснись диабета, коснись высокого давления крови, коснись болезней, которые вызваны гепатитом, которые вызваны вирусами, коснись ВИЧ-СПИДа и вычеркни полностью его из крови и все болезни крови Иегова, чтобы Ты освободил Твоих людей сегодня вечером в могущественном имени Иисуса. Могущественный Отец, коснись травмы спинного мозга в могущественном имени Иисуса. Коснись проблем мозга, тех, которые с повреждениями мозга, коснись тех, которые имеют церебральный паралич, чтобы они были исцелены сегодня вечером. Коснись каждой болезни, связанной с нервами, с мышцами, костями, чтобы они сегодня были снова полностью восстановлены перед Тобой в могущественном имени Иисуса. Могущественный Отец, коснись тех, которые имеют душевные болезни, и полностью восстанови их снова. Тех, которые с сломанными коленями, тех, которых Ты привел к тому, чтобы они прислали эти проблемы, что они получают морфин каждый день, невыносимая боль каждый день. Им нужно делать инъекцию морфина, сильнейшего обезболивающего. Каждый день, Отец, в могущественном имени Иисуса. Теперь Ты можешь забрать боль повсюду в этой стране, у тех, которые включены, и повсюду в народах, которые включены. Могущественный Отец, я предписываю теперь в могущественном имени Иисуса, чтобы каждая болезнь под солнцем, каждая болезнь на этой земле здесь, которая мучила Твоих людей, Ты можешь сейчас вмешаться, Иегова, и протянуть Твою руку, и коснуться их, и восстановить их, и принести им радость, и поместить знамя свидетельства Иисуса на их лицах, и их совсем полностью восстановить, чтобы они могли свидетельствовать об Иисусе. Я прошу Тебя, мой Отец, коснись всех тех болезней, о которых я не вспомнил здесь, ужасные артриты, которые приносят невероятную боль, тех, у которых малярия, церебральную малярию, тех, которые имеют болезни, которые врачи назвали врожденными, те, которые так родились, и тем, которым они сказали, что нет надежды, им сказали, что это происходит в семье. Коснись их сегодня вечером и вычеркни эти болезни у них и дай им облегчение. Иегова, в могущественном имени Иисуса. Отец, я прошу Тебя коснуться тех, которые имеют болезни, которые называют неизлечимыми, хроническими. Они называют их неизлечимыми болезнями, которые нельзя вылечить, невозможно вылечить. Я прошу Тебя, Иегова, опровергнуть специалистов и восстановить своих людей и дать им новое здоровье, новую жизнь, где врачи говорят, это невозможно. Могущественный Отец,
те, которые были созданы, которые были рождены в неописуемом состоянии, которые нуждаются в Твоей созидающей силе. Я прошу Тебя сегодня, Иегова, совершить чудо сотворения. Ты можешь сотворить для них и восстановить их, и освободить от боли, мучений и позора. Могущественный Отец на небесах, в эту прошедшую ночь Ты использовал меня для того, чтобы слышать, когда Ты сказал «открытое небо», что Ты хочешь предписать, чтобы открылось небо, что Ты мог посетить Твоих людей и исцелить их в могущественном имени Иисуса. А теперь те из вас, кто сейчас включен по радио, а также через эту камеру в могущественном имени Иисуса на всей земле, не только в Кении, в могущественном имени Иисуса, предписываю я теперь, чтобы вечная кровь Иисуса текла на вас и коснулась вас, и сделает вас здоровым, и вас восстановит, и исцелит вас, чтобы калики встали и начали бегать, ходить и балансировать, ходить, падать и балансировать, ходить, падать и вставать, пока они смогут хорошо балансировать и идти дальше. В этот определенный момент я предписываю, чтобы вечная кровь Иисуса коснулась слепых глаз и открыла их, чтобы они впервые увидели свет и могли праздновать Иисуса Христа из Назарета. Могущественный Отец, все из вас, которые включены во всем мире, во всей Кении, в каждом округе, в каждом селе, в каждом городе, в каждом доме, где вы сегодня вечером включены, я предписываю, чтобы сила вечной крови Иисуса покрыла вас, чтобы глухие уши открылись сегодня вечером, чтобы хромые встали и могли ходить через силу крови Иисуса, чтобы сломанные колени были снова восстановлены, чтобы язвы рака, которые разъели язык и щеки, теперь могли быть удалены, и эти части исцелены, восстановлены и стали снова целыми. Я предписываю теперь в могущественном имени Иисуса, моим ужасным пророческим языком, чтобы каждый повсюду в этой стране, Кении и во всем мире примите сейчас ваше исцеление в могущественном имени Иисуса. Теперь вы можете делать то, что вы никогда не делали. Если ты был искалечен, ты можешь встать и сейчас ходить в могущественном имени Иисуса. Если ты был слеп, твои глаза могут теперь открыться и видеть. Я предписал, чтобы великое астрономическое помазание исцеления Господне посетило сегодня вечером ваши дома в могущественном имени Иисуса, чтобы ваши маленькие дети, которые были искалечены, теперь могли там ходить, чтобы ваши люди, которые были слепыми, теперь могли видеть, чтобы ваши близкие, которые были глухими, теперь могли слышать, но они закрывают уши, слишком чувствительны, теперь они закрывают уши. Все теперь, где бы вы ни были, повсюду в этой стране и во всем мире, я поднял мою левую пророческую руку к Иегове на небе, чтобы вам дать возможность и облегчить вам, чтобы вам помочь, чтобы вас укрепить в могущественном имени Иисуса. Теперь вы можете это делать, что вы раньше не могли делать, в могущественном имени Иисуса. Даже болезни, которые я не назвал, опухоли, они должны тоже сейчас раствориться, уменьшиться и раствориться. Миома, болезни кровотечения у женщин, даже болезни, которые я не назвал здесь моим пророческим языком. Примите ваше исцеление, благословенные люди, повсюду в этой стране и во всем мире, в могущественном имени Иисуса. Повсюду в этой стране, повсюду в ваших домах я поднимаю прямо сейчас мою правую пророческую руку, чтобы помочь вам в могущественном имени Иисуса. Затем мою левую пророческую руку к Иегове я поднял обе. Итак, если они были слепыми, проведите вещи перед их глазами. Калеки пусть теперь встанут и пойдут. И если они встали, вы позвоните на радиостанцию. Есть много телефонных линий. Если кто-то исцелился, вы можете теперь начать звонить по номеру телефона. Вы можете теперь начать звонить по номеру телефона. Вы можете сейчас начать звонить по номерам телефона, которые мы вам дали, чтобы сообщить о ваших исцелениях везде, даже за рубежом. Вы можете позвонить на радиостанцию в Кении в могущественном имени Иисуса.
искалеченные, слепые, глухие, немые, парализованные, те, у кого в жилах тромбы. Раствори их, всех, душевно больные. Я даже вижу молодого мужчину, который лежал в одной из комнат, и тогда он встал. И потом я вижу еще одного человека. Я не знаю, или это вспомогательное средство для ходьбы. Похоже, что это четвероногое вспомогательное средство для ходьбы. Примите теперь ваше спасение в могущественном имени Иисуса. Я высвободил помазание исцеления Господня, чтобы посетило ваши дома, и чтобы вы утвердились в могущественном имени Иисуса. Может, вы из другой церкви, вы также можете получать исцеление, когда вы включены, или ваши близкие в крепком имени Иисуса. Аминь. Итак, все другие состояния присутствуют. Я вижу мальчика-инвалида, и он берет сахарный тростник, похоже на сахарный тростник. Я не знаю, действительно ли это сахарный тростник, но для меня это выглядело как сахарный тростник, разрезанный на одну порцию. И он встает, и он ходит. Он, во-первых, встает и балансирует. Затем он использует его как микрофон, потому что там радость, там начинается праздник. И они поют там. Они поют Иисусу, и тогда он тоже может повторить «Иисус». И они снова празднуют бесконтрольно, беспрерывно. Похоже, он был не только калекой, но и немым. А теперь он в состоянии говорить. Женщина в инвалидном кресле, молодой человек. Я не знаю, была ли у вас коричневая рубашка, я не знаю. Но молодой мужчина, который тоже встает и ходит. Но получите теперь все ваше исцеление в могущественном имени Иисуса. Теперь в домах по всей стране просто подумайте о тех, которых коснулся Господь. И во всем мире только тех, которых коснулся Господь. Я совершил здесь предписание в могущественном имени Иисуса. Только исцеленные могут теперь позвонить по радио. Может, у тебя болезнь кровотечения, и ты идешь в туалет и посмотришь и устанавливаешь, что это высохло. Тогда ты тоже можешь сообщить об этом. Те, которые с опухолью, вы можете потрогать и поискать опухоль. И если вы убедились, что опухоль растворилась, тогда вы позвоните на радиостанцию. Я вернусь с второй молитвой, с вторым предписанием. Но сейчас мы вернемся к поклонению, когда вы будете звонить в могущественном имени Иисуса. Аллилуйя, аллилуйя. Иисус есть Господь. Сила крови Иисуса везде в этой стране и за пределами. Аминь. Благодарю.